Горники. В... Это когда решит, тогда а вы не решит, у нас, решить, решить. У, нас, у, нас высос высос. Высос. у нас есть все документы вы у вас. Как вы как вернете столетние деревья? обратно вам Пожалуйста. Если вы считаете, что наши действия незаконны, переверните там комиссар. Обращайтесь в суд. Вот пакет документов. Со мной. Я готов с любым встретиться в суде и это обсуждать. Не здесь. Суд. У нас есть суд. У нас есть суд. Читайте действия незаконные в суд. Вы скажите, вы хотели... Вы меня, я назад Подождите. Так, Как вы вернете деревья? Послушайте. Это вы, вы уже слышали. Вы хотели... Дайте вы ответ. Вы хотели или нет. меморандум. Зав... Хотели меморандум. Меморандум вы получили. Вы хотели общественные слушания. Вы их получили. Что вам еще? Слушания. Я видела. Эти я слушания. видела. Ваше общественное не... Мы хотели не хотели... меморандум, мы хотели спасти лес. А Остальное все в суде. А, а вы хотели строиться. Послушайте послушайте, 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 мы будем строиться, потому что у нас есть все разрешительные документы. Все в суде. Считаете незаконным, все в суд. Все. Ну, ну да, я по я вам закон... такому принципу можно вам попалить всю технику, скажу, что вы считаете, что я не прав. И Подавайте суд. в суд. Обращайтесь в суд. Ну да. Ну хорошо. Ну хорошо. У нас единственная процедура. Не бить меня сейчас палкой по голове, обратиться в суд. Почему? Ну вы потом обратитесь в суд, правильно? Конечно, ну, да. Еще. Потом, после, постфактум. Это же то же самое. Да. Же хочу, Это позвоню, же самое, что вы раз раз говорите палкой да. по Мы... а потом Су обращать. Сейчас, Алексей Ракитов, юрист компании Альянс. Вот. Почему вы трогаете? На каком основании? Вы, вы кто? Покажите удостоверение. Кто вы? Кто вы? А кто вы, а кто вы такие? Мне 38 лет. И я не вижу опасности для своей... Жизни. Можно пройти, пожалуйста? Я житель города. А почему? На каком основании? Ну, на каком основании? Так я понимаю, но я житель города. Я могу пройти? Нет, нет. А почему? Ну а х... вы, вы Я понимаю, ну там юрист, пожалуйста, принес какие-то документы, непонятные. Саша, пожалуйста, снимай, я не, не Ну, че, ну знаете, работа, сейчас я житель города, я, я могу я... пройти, пройти. вот, в... почему, вы на каком основании все. Я, я не я, могу пройти? Вот, на каком основании? Оснований нету. Просто стоите вы и мешаете мне пройти. Вас не Должно быть основание. Почему он может травматизировать? Почему? Меня не можно травматизировать.

Роботи, які ну, це небезпеки не саме. Ну, небезпека воно виділена, дивіться, небезпека виділена стрічкою, стрічкою. виділена зона небезпеки. Людину не пускають на мета. Ви не вбачаєте? А я пішла. Ми звернулися. Ваше право там почати не вбачати, це Я вас очень прошу, молодой человек. Так, можно я зайду на тропинку? Да, пожалуйста, отсюда. На каком основании вы меня не пускаете? Там опасная зона, там балка леса идет. Это там мое, вы... дело. Это мое личное нет, дело. Это мое личное дело, да. Это мое личное дело. Ну почему? Я житель города, меня, вы житель города. У меня есть договор на охрану этой территории. Покажите договор. Пожалуйста. Покажите, меня договор. Меня Покажите договор. Покажите договор. Покажите договор. Полиции. Покажу. А... Выпадку, вот, у меня вопрос. Вот они говорят, что у них есть договор на охрану территории. Они меня не пускают на территории. Договора на руках нету. На каком основании они меня не пускают? То есть человек препятствует мне про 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 продвижению. Просто по, по, по территории леса. Все. У них основания нету. Договора не нету. Пожалуйста, вы полисмен Можете со мной пройти? Пройдите, пожалуйста, со, со, со мной. Вот. Пройдите, пожалуйста, со мной. Вот. Вы можете подойти? Пожалуйста. Вот И вместе с полисменом я хочу, вот, человек, полиция, соответственно, мы можем пройти вместе с ним безопасно. Мы обеспечим да. громадский порядок. Да. Сейчас будет выкликана все группа, группа, которая проверит документы, чье действительно право данных осипов. Понятно, по давайте тогда в этот момент останавливаем все работы, давайте останавливаем все, все работы и до приезда группы. Когда они хорошо, хорошо, на каких основаниях сейчас они на, на, начаты? На каких основаниях вот эти ребята мне не, не, не дают пройти? Можно пройти? Нет. Ну вот, видите. То есть, нет, нет, половина документов. Право Правильно, ну она приедет. Давайте пока, она, пока давай она не пока давай... приедет. Давайте, давайте остановим работы. Да, да, правильно. Давайте остановим работы, а на приедет, разберемся и дальше ще, ще, ще Мы будем. не имеем права. Ну, а на что вы работа? имеете эти прав, права? Я, розумею, я, я шо, представник это... патрульной полиции. Ох, я что сейчас... зараз... Да, за право вы не имеете права, то есть человека убивают, а вы ничего не можете сделать? Есть криминальная полиция, есть патрульная полиция, которая обеспечит громадский порядок, которая обеспечит да, до приезда... Да, если здесь проводится опасность, согласно норм строительного законодательства, должны быть ограждены ленточки. Ленты нет, поэтому я имею права туда заходить. Я не вижу ленту, да. Ну, я хочу вот здесь погулять. Так, уважаемый. Что, вы, такое? Да. Я вас не толкаю. А, а вы я вас не Толкаю. толкаю. Я, я вас не толкаю. не толкаю. Я обойду вас вообще, чем возьму. Ну просто обойду и все. Нет. Ну, что такое? Ну, я вас обхожу, я вас не толкаю, ребята. Я еще раз вам обязан. Кто вы такой, представьтесь, пожалуйста. Имя, фамилия, отчество. Кто вы такой, что я вам обязан Я житель города, я житель города. Я представитель охраны фирмы. Какой? Как вас зовут? Имя, фамилия, я фирма? Да, обязан Кто представить. Такой? Я житель города я представлю... Александр Леонидович. Я представлюсь уполноваженным особам, Я имеют на право. Представникам полиции. Хорошо. Вот представитель полиции стоит. Так он, что? Если он меня спросит, я ему представлюсь. Хорошо, документы. то есть компания Альянс наняла какую-то непонятную структуру, охрану, которая даже боится представиться. Вам стыдно? Ну, не стыдно. Вам стыдно. Просто вы, вы выполняете работу, за которую вам стыдно. Я вам очень сожалею, потому что это ложится на вашу карму. То есть, ну вы стоите, улыбаетесь, не пропускаете никого. через голову ну да, полиция просто, у нас полиция занимается тем, что наблюдает. Ну, полиция ничего не может. Полиция ничего не может. Вон люди убивают, а она будет смотреться, потому что они не могут, потому что они не в Ну да. 800 гривен, а, Давай, да, давайте сделаем, да, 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 мы будем да, сейчас... Да, да, полиция да, группы просто остановите работу, разберемся а и дальше работа, будем, да. Чтобы а они не... На каком, мы... На каком основании мы том, должны остановить эту, эту работу? Порушение, порушение. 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 Хорошо, хорошо. Я смотрите, хорошо, я вам объясняю. Приезжаем, вы приезжаете, там бьют человека палкой по голове. Вы будете смотреть, Чему? пока приедет оперативная а группа. Это то же самое, это нарушение законодательства. Да вы разобрались, вы на, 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 на лицу, разобрались. Да, да больше того, какой они партии, меня как щемили партии, только, нет, что довери меня, вы ничего не вы сделали. Деревья, послушайте, это, послушайте, деревья, зона работ. Ленты, ленты. нету. Нету, ленты нету. Нет, ну, лента. Мы можем пройти. Там где нету ленты, мы имеем право пройти. Територія комунальної власності громади, Це земля, міста. Яка знаходиться в розпорядженні міста. міста громади. Тут діє приватна охорона структура, яка не представляється, на якій підставі вони тут діють. Ну да, у них должен быть договор. Причем, я Давайте возьмем, давайте спросим договор. Давайте, да, договор. Пожалуйста, полиция. Давайте узнаем, что за... Подождите, я вам сейчас там встану и скажу, я не пускаю никого. Почему? У меня есть договор с кем-то, я никого не пускаю. Да, вот, смотрите, да, смотрите. Вот, полиция. Можно пройти? Нет. Ну, ну дайте, дайте, я пройду. Ну, почему мне, полиция, почему мне не дают пройти? Ну вот не пускают. Подойдите сюда со мной, пожалуйста, пройдите со, со мной, полиция. Пошлите. Пожалуйста, представьтесь, какая вы организация, название. Договор. Договор. Полиция. На меня не пускают. Меня не пускают? Не пускают. Не пускают. Это зона. Вы понимаете, это что это опасная зона. Согласно договору, я обеспечиваю охрану. Нет, подождите. Я я выясни, Почему? Я, так, я не знаю, кто этот человек. Я не знаю, кто этот человек. Этот человек не идентифицирован. У него нет знаков. Он не представляется. Он не показывает документы. Он не показывает договора. Так, кто я? вы? Кто вы? Корж Александр Леонидович, Хорошо. житель города. Разрешите, житель города? Да. Юрист Александр. если вы считаете, что ваши права нарушены Разветил. этим человеком, либо каким-то Да. пожалуйста, обратитесь в суд. Иначе я буду на нас суд. Зараз... Я не понимаю, компания Альянс будет, обратитесь в суд и доказывайте, что я не могу пройти на эту территорию. Пропустите да, меня, да, пожалуйста. Туда. Да пропустите меня. Ну, а в чем проблема? Вы там можете покалечиться, вам нельзя туда. Я понимаю.

Ну. Вы там можете покалечиться, дерево может по голове понимаете, попасть. Понимаете, предоставьте договор. предоставьте договор. Пожалуйста. Вы для меня, вы в данном вы случае, вы для меня никто. Ну, вы что? предоставили договор. Нет, с вами нет. Вы для меня никто. Вы не предоставили договор, как структура, Они которая не охраняет. Нет, не, не предоставил. Не предоставил. Юрист Альянс Набуда. Сказали, что у вас есть договор с, с, с этой охранной организацией. Вот слушайте, обращайтесь в суд, там будем разговаривать. Ну вот почему вы не в данный момент... Все вопросы к администрации города. Какой? Бать, не просты. ребята! Поколись, я поколись. Я не не поднимайте! Вы там поколись, вы

Хорошо, а вы кто такой, такой в жилетке? Кто вы? Кто вы? Вот Не ну, представьтесь. Видишь, подойдите, видишь, к нам, видишь. да. Пыляет, да да. да у себя во дворе пили, блин. Давай, давай, пошли. давай, давай. давай Я буду пилять, хорошо? Он ты знаешь, что скажу, зарабляет, он тоже зарабляет. Вот давайте, вы приходите за руку, и мы идем в администрацию. Давайте. Давайте, мы договоримся мирно, дружно, по закону. Вы, вы прекращаете или всех, мы идем дальше, идем в путь и так далее и тому подобное. Давайте, либо сейчас я просто буду лежать возле этого леса. И поверьте мне, если вы это сделали днем, потому что жители на работе, что вечером здесь будет, то здесь у вам всем не весело. Нас будет очень, очень много. И мы все ляжем и будем лежать в этом лесу. И завтра вы себя точно не дойдете. А то можно везде. перекрыть Киевскую? И? Перекрывать улицу центральную? Пусть называют мэра. Уже такое... да. это Перекрывать улицу и считают. все. Да, понимаю, что там что-то подписано, документы какие-то это, это нам вот на можно а мы ждем меморандумы, мы ждем договоров. Так у вас есть договор?